Влияние войны на сущность человека неизбежно. Кого-то она меняет в лучшую сторону, кого-то в худшую, но абсолютно в каждом человеке остаются душевные раны, которые никто и никогда не залечит. Примеры испытаний, которые война поставила тогда перед многими, доказывают нам то, что мы должны ценить каждое мгновение жизни, какой бы суровой она ни была. Поворотный момент в семейной истории наших сегодняшних героев начинается с октября 1941 года, когда в ходе Великой Отечественной войны поселок Покровское Днепропетровской области, откуда они родом, был оккупирован наступавшими немецкими войсками. В 1942 году пошел слух, сегодня будут угонять в Германию молодежь. И маму быстренько просватали за папу, чтобы как бы женатых не берут. И их спрятали. А староста местный выдал. И когда вагоны уже пригнали на станцию, у нас узловая станция, то их оттуда, где они прятались, забрали и вместе угнали. Загнали всех по вагонах, молодежь, 8 вагонов в составе, и поезд тронулся. Сколько было матерей и вообще родственников, и сестер, и братьев, и всех, кто мог прийти на вокзал, провожая всех своих девочек и мальчиков. Они бежали за поездом, пока уже не слышно было звука по дороге. И они вот так падали и слушали, слышат они или нет этот звук. Кто-то сознание терял, кого-то там оттаскивали, в больницу увозили. И вот они две, папина мама и мамина мама, бабушка, две маленьких таких. И вот они вдвоем, они дружно жили, друг другу помогали. И гнали их всех, и ребята, и девчата, все были в одном вагоне. Там и параша, там и все. Вот это сколько месяцев их туда гнали. И как мне потом сказал мой крестный отец, он там тоже был, только в другом лагере, что, это жизнь, конечно, я так и называю этими словами, как он мне сказал, тебя зачали в этом поезде. И в 1943 году я родилась. А так их пригнали туда, в городе Каубернен. Как, например, мама меня рожала. Рожала она в роддоме немецком. Не там, в бараке, где-то как-то, а вот цивильный роддом. И там держат определенный период времени. И детям на то время, младенцам, вырезали аппендикс. И мама, испугавшись того, что меня будут резать, одно слово «резать», маленького человечка, она меня в тряпке завернула вот так под руку и убежала. И как только она добралась до дома, тут же немцы приехали с овчарками, все, и забрали ее обратно. И определенный период времени она была в роддоме. Потом выписали. В паспорте написано 10 февраля 1943 года. Да. И мы всю жизнь отмечали день рождения в этот день мамы. А когда пришли подтверждающие документы с Германии о том, что это вот они и родились, то там написано дата рождения 11 июля 1943 года. И вот в паспорте так и осталось 10 февраля, но мы стали праздновать день рождения. Просто в память мамочки, что она родила именно в этот день. Она говорила мне: Валя, тебя записали неправильно, ошибочно. Я, говорит, вернулась и сказала ей, что вы, дескать, ошибку сделали, неправильно записали. Она говорит: ой, да успокойтесь, пойдет раньше на пенсию. И я в память, то, что мамочка родила меня именно в тот день, мы теперь празднуем мой день рождения. 11 июля. 11 там, кстати, июля. написано в тех документах не Валентина, а Валенсия. Валенсия. 11 июля родилась дочь Валенсия. Но, рожденная под именем Валенсия, наша героиня живет с именем Валентина. Так привычней. Однако люди, узнав ее историю жизни, по большей части считают правильным называть ее первоначальным именем. Валентина Алексеевна и не спорит, принимает от жизни и подарки судьбы, и факты, которые из биографии никуда не выбросишь. Ну а вот о жизни еще в Германии, когда начиналась бомбежка, а я маленькая,
Меня кидали в пустой чемодан и убегали в бомбоубежище. Там прятались. Когда заканчивалась бомбежка, возвращались обратно. Гоняли на работы, жестоко обращались, но к украинцам не так и к русским, как вот к полькам, к цыганам и к евреям. И когда они гнали их на работу, то уже женщины, кто работал на кухне, старались в очистки положить хоть кусочек брюковки или там картошинку, чтобы досталось им. Но немцы не давали, гнали их с овчарками. Они кидались на эту помойку, а их догоняли и тут же в упор расстреливали. Это мама рассказывала. А отца гоняли на окопы на границе с Францией. Город какой-то, и там вот перед ним вот это копали окопы. И там, конечно, никакие условия, и он заболел горловой чехоткой. Лечить было нечем и негде, жили в бараках. Ну и он почувствовал, видимо, уже последние дни доживает, есть нечего. И он маму попросил, чтобы она пошла попрошайничать. Мама взяла меня, торбу, и пошла просить по немцам. Кто давал, кто собаки натравлял. Ну, в основном давали. А когда она пришла домой, отец уже был мертвый. У него пошла горлом кровь, и он умер. Когда умер папа, то похоронили его на немецком кладбище почему-то. Годик мне было, когда его хоронили. А вот там вот фотография на стене висит. Это как раз приезд мамы со мной на Украину. Когда уже освободили, и вот бабушка меня держит на руках, мама стоит сзади. Плакали и радовались до бессознания. Письма писали, конечно, мама писала письма. Письма доходили, и все часто писала. И написала она, когда отец умер, и когда уже освободили, и ехали они от станции, которая не у нас, наша узловая, а 30 километров, побольше так станция. Туда приходили в основном составы. А оттуда уже вот этими брычками и на быках довозили кто куда мог, кого куда. И ехала с мамой еще женщина, она спрашивает: Маруся, а ты куда поедешь? К себе, к своей маме или к свекрухе? Она говорит: конечно, к своей поеду. А потом уже та узнала, прибежала, и там какие-то... Я постоянно ходила к ним в гости, она меня оплакивала сильно, и я не любила туда ходить, что плакали надо мной. Мой сыночек, ты же не увидел дочечку, и вот такие вот. Потом мама вскоре вышла замуж за другого человека. Помню, как мама вот выходила замуж за второго папу, и мне сказали: это твой папа. Я бежала по улице и кричала: меня папка есть, меня папка есть. С отцом они этим прожили. Ну, как сказать, характер у него был очень сложный, но и никого не обижал. Родилось 3 детей. Несмотря на то, что он мне как бы отчим, в нашей семье этого слова не существовало. Это был отец, и все. Я его всегда, все праздники поздравляла, никогда не забывала. Он это понимал и очень хорошо ко мне относился. Очень хорошо. Так и жили мы такой большой семьей. Мама работала в колхозе, папа на узле связи этим старшим мастером. Он закончил этот техникум связи. Ну, так и жили, конечно, бедно. Что там говорить, и бабушка еще у нас была, самый любимый человечек. Это была наша бабушка, мамина мама. Ее муж ушел на войну, и сын на войну ушли, сын без вести пропал, а муж, дедушка наш Архип, не вернулся с войны. А так все, вот это вот золотой человечек наш, бабушка. Она нам дала все. Всю любовь. Для нас была мама как бы бабушка, вот. Она уже была на пенсии, и когда это самый младший брат родился в 1955 году, бабушка уже не работала. И вот она была наша
наша наседка. Роль бабушек в послевоенное время была особенной, ведь мамочки, будучи в самом расцвете сил, уходили в колхозные поля и работали там до темна. Дети тем временем были под присмотром более старшего поколения, которое не всегда могло углядеть за проказами деревенской ребятни. Такое бесшабашное, беззаботное детство. Это все сады, все огороды, все наши. И в том числе и у меня дома. Если дома никого нету, то обнесем и у меня. И по пшенице мы делали такие ходы. Вот это коридор, это комната, дальше другая комната. Понимаете, это какой труд адский посеять пшеницу и ждать, пока она вырастет, и потом это зерно покосить, на зерно покосить и помолотить, и потом будет мука. А мы вот это все, комнаты наши, вот это все. Ну, хотя мы и трудились много. Утром нас сразу будет: вставайте, девчата, по траву надо ехать. Косить траву или рвать траву где-то на поле, кукуруза посеяна или подсолнух, и между ними рвать траву, мешки набивать, и потом брали колеса, приделывали, и на веревках вот так вот, и мешки туда накладывали много-много, потому что идем же целой компанией туда, берем воду, покушать, все это быстро попилось, поелось, а потом жара невыносимая, а надо же еще добивать мешки, пустые еще есть. Добиваем и едем. И первый дом в село. Въезжаем, первый дом, и бегом к этой тетке пить воду. Ничего нету, кроме такие корытчатка для курей. Она зеленая, но мы пили, хотелось так пить. И по воду ходили далеко, коромыслом таскать. И огород пололи, и картошку сажали. Я говорю, что не с любовью, конечно, но тем не менее как-то так говорили, что девчата картошку садить. Сегодня со школы не задерживайтесь, а домой картошку садить. Или там 31 августа картошку копать. Вы ж там не гуляйте, домой картошку копать. Копали, убирали. Ну, вот так, убирали в доме. Готовить бабушка никому не доверяла. Она очень вкусно готовила и никому из нас не доверяла. Твое еще будет. Так, в труде и детских забавах проходили годы. После окончания школы пришло время выбирать профессию и поступать. Уехала я поступать в университет. Я работала в школе пионервожатой. Поехала поступать, не прошла по конкурсу. Раз поступала, второй раз поступала. На третий вышла замуж. Родился Игоречек, старший сын. Потом большая разница. В 70-м родился великан 4,5 килограмма Олег Валентинович. Я вот настолько любила детей, и мне все удивлялись, как я справляюсь с ребятами. Я очень их до беспамяти любила, и я была строга. Даже вот сестра на меня другой раз, она меня ругала, что я так Игорька наказывала часто. Наказывала даже за четверки. Я знала, что он твердо идет на одни пятерки, а я требовала, я заставляла его учиться. Этот был такой спокойный, учился ровно, с него не надо было требовать пятерок, он шел на 4,5, чисто на 5 нет. А тот мог только 5. Никто из них не пошел куда-то не по правильному пути. Оба вынашивали свою мечту и добились своего. Тот, он, конечно, хотел по другому пути идти, он такой у нас философ, но закончил горный институт, горный инженер. И я считаю, что я правильно делала, на правильном я была пути. Я довольна воспитанием своих детей, какие дети у меня стали. Для меня они все. Все. И вот потеряв старшего, я теперь вообще не представляю, как без них, как бы не было вот другого сына. С трудом пережив потерю старшего сына, Валентина Алексеевна все-таки сумела взять себя в руки и продолжить жить. Она, как никто другой, знает, что за жизнь нужно бороться, за свою и особенно за жизнь своего ребенка. Я был
окутан любовью, заботой. Ну, это, конечно, безусловно. Плюс, наверное, еще сказалось трепетное отношение, ну, более трепетное, чем к старшему, допустим, брату. То, что в детстве очень сильно переболел и там был на грани жизни и смерти. Он заболел пневмонией, двухсторонней, ходил в ясельки. И однажды ночью он начал сильно кричать. В детском отделении была как раз смертность. Ну, 5, наверное, ребятишек уже умерли. И я сказала, я ни за что не положу его. Умрет у меня дома, но не у вас. И грудной ребенок, если бы еще ложили меня с ним, речи бы не было. Но его одного. Я сказала нет. И я отправляюсь домой. По пути меня встретила женщина и спросила, что я плачу. Я качу коляску и плачу. Я ей это рассказала. Она говорит, я помогу вам. Врач была от Бога, прошла всю войну, Зоя Михайловна. Она, конечно, все делала, но она не могла определить, что у него именно, что, откуда. Потом приехал, вызвали профессора к одной больной женщине, умирающей уже. И она попросила, я ей до этого просила, почему вы не вызовете специалиста, чтобы подтвердить диагноз профессора? Почему? Мне сами девчата говорят, медсестры, да ты забирай его в охапку и убегай куда-нибудь, ищи кого-то лечить. Ну, одним словом, вот это все подтвердилось, то, что она и назначение правильное, и все. 8 месяцев мы пролежали там, 8 месяцев. И 3 раза у меня с палаты его, я в отдельном боксе я лежала. Вот, 3 раза у меня забирали уже синюшного, теряющего сознание, вот так вот. Губы синеют, все, и забирали в реанимацию. И там откапывали и привозили. И был у него вот эта пневмония двухсторонняя с осложнением на кишечник. И по медицине это парез кишечника, а в народе говорят паралич кишечника. Ничего не ел. Абсолютно вот через нос водили капельки, там что-то какие-то препараты. Он такой был худой, что это вообще просто... А крики вот эти его, я, наверное, буду и умирать не забуду. Я уходила домой, меня сестра придет, ты иди поспи, а я с ним побуду. А разве я пока дошла, я иду, а у меня крик его, крик. Я пришла, легла, укрылась головой, а он кричит. И я бегом одеваюсь и бегу обратно. Сестра, ты чё, Валя, ну как это? Я ж тебе сказала, я буду с ним. Шура, я не могу, и его крик у меня. Я не могу. Хочешь, оставайся со мной, я никуда уже больше. И никогда не уходила. Никогда. Этот вот момент наложил, естественно, я думаю, отпечаток на то, что мне чуть было больше внимания уделялось. И та любовь, которую я получил, ну, она сделала свои плоды. Я, естественно, что-то получив от материнской любви, я, наверное, ну, где-то переделав под себя, ну, также передавал и передаю своим детям, естественно. В любом случае, любовь матери – это бесценно, это бесконечно, и это я чувствовал каждый миг своей жизни. И сейчас это чувствую. И я сейчас, наверное, тот момент, когда я ну, должен вот это немножко отдать. Как Олег Валентинович сегодня отдает матери свой сыновий долг, так и мама когда-то делала все, чтобы прокормить своих детей. Да и где я только не работала на Украине. В основном там уже работала на заводе. У нас открыли завод полупроводников. И я там работала в цехе. Потом меня избрали председателем цехкома. И я была освобожденной председателем цехкома 2,5 года до отъезда на БАМ. А на БАМ я поехала. Старший сын с армии пришел
И уехал туда, и меня забрал. Он говорит: мама, я тебя заберу, приезжайте с Олежкой туда. Мы поехали. Потом там на БАМе закончилась стройка наша все. И наш строительно-монтажный поезд перебазировался в Якутию. И тут получили объекты, строили вот это жилье, вот эти квартиры, это мы строили. И так и многие пооставались. А многие, у кого были деньги, возможность уехать обратно, они там построили дома, квартиры покупали и остались. А мы вот так навеки тут. Вот это вот перелом эпох, родились в одной стране, Советский Союз, потом он прекратил свое существование, не стало этой великой страны. Плюс там переезд, там семейные какие-то неурядицы, они наложили отпечаток. Счастлив, что я здесь, в общем-то. Как бы то ни было. Да, были планы после института. Ну, тогда была другая страна. Это еще был отчасти Советский Союз. Я закончил институт в 1992 году. Там только Советский Союз прекратил свое существование и разделился на независимые государства. Все было по-другому, вот, но произошло то, как произошло. Для многих россиян начало 90-х – неоднозначный и очень противоречивый период. Некоторые сменили работу, а кто-то и место жительства. Наши герои оказались в Южной Якутии, городе Тамоте. Я сросся, да, с этим регионом, с этим городом. Меня здесь очень многое связывает. Я здесь состоялся как личность. Я довольно, думаю, успешен в своей профессии. Вот. И это здесь. Это все произошло здесь. Поэтому, как бы то ни было, но я считаю, что все, что происходит, ну, значит, это кому-то нужно. Поэтому я свою связываю жизнь с Тамотом, с Якутией. И работаю на благо Тамота и Якутии, и своей страны, конечно, прежде всего. Выбор профессии происходил как бы не спонтанно. Нет, я шел к этому, в общем-то, целенаправленно. В свое время у нас, в то время, в нашем детстве, мы играли в разные анкеты, там заполняли их, любимые артисты, там животные, цвета, это мы все писали в тетрадках, и вот одно из пунктов этой анкеты было, кто кем хочет стать. И вот уже там в 13-14 лет я писал, что я хочу быть тренером. Тренером по футболу, потому что я занимался этим с детства, и я хотел связать свою жизнь именно с этой профессией. Вот. Взрослея, идя по жизни, получая какой-то жизненный опыт, школьное образование, я не ушел от этой темы. И я, как сейчас помню, у нас на последнем классном часу в 10 классе наш классный руководитель благодарен до сих пор этим людям, которые были рядом с нами и подвигли дальше к этой профессии. Они были учителями физкультуры. Вот мы писали такие небольшие письма, кто кем хочет стать. И отдавали эти письма классному руководителю. Естественно, мы думали, что мы через какой-то период встретимся, вскроем каждый свой конверт и посмотрим, совпало ли то, о чем мы там писали, с тем, что есть на самом деле. Но так получилось, БАМ был временный поселок, и то, что там как-то планировалось, не совсем получалось. И люди разъехались, мои все одноклассники разъехались в разные концы страны. И не получилось это вскрыть. Но в том конверте было написано, что я также хочу быть тренером. В общем-то, окончив школу в 1988 году, я поступил в Хабаровский институт физической культуры
закончил его, и, в общем-то, вот я работаю по той специальности, о которой я мечтал. Я получаю колоссальное удовольствие от этого. Не так давно произошли небольшие перемены у меня. Я остался в этой профессии, но так получилось, что я еще стал директором школы. Я не ушел от профессии тренера. Я с ними, они со мной, я с ними. Мы питаемся друг от друга, это классно. Вот действительно это классно. Я нахожусь, вот сейчас я получаю еще двойное удовольствие. Мне нравится то, чем я сейчас еще занимаюсь, а именно школа. Хочется сделать, чтобы это было привлекательно, чтобы это было конкурентоспособно, чтобы хотели к нам прийти. Вот над этим сейчас мы тоже работаем. Любовь к родине и к делу всей жизни – важнейшее чувство для каждого человека. Эти понятия подобны большой реке, имеющей исток, маленький ключик, из которого река берет свое начало. А у человека все начинается с детства. Детство. Понятно, это двор, это сверстники, друзья. Но мы уезжали в село к бабушке с города. И мы проводили лето там. Вот бабушка дойка, вот она корова, вот оно свое, вот она дала кружку молока. Вот у меня ассоциация – это село. Село, это речка, именно раки. Мы собирали их, потом варили. Они кусали, конечно, как же, ничего страшного. И на трассе, вот так вот, держа за клешню, мы продавали. Если мы говорим о ярком моменте и ассоциация детства, то это бабушка, это село. Идущие коровы с пастбища вечернее. Меня всегда удивляло, как они все знают. Они идут и расходятся, по улице идут и расходятся, каждая в свой двор. Меня это всегда поражало, но это так все. Калитка открыта, корова зашла. Все. И там я, кстати, заработал первые деньги. Бабушка меня устроила в колхоз на сбор, это был август месяц, сбор яблок. То есть пошел урожай, и мы в 5 часов утра на грузовичок, скамеечки в грузовичке, ехали в сады. И да, мы не полный день работали, до обеда мы работали, и всем, кто работал на садах, можно было каждый день по 2 ведра брать домой то, что мы собирали. И это и подспорье, и то, что мы приносили, я там яблоки или там груши, к примеру, и деньги. Детство когда-то заканчивается, но начинается новое, не менее увлекательное, яркое, насыщенное и наполненное уже глубокими и истинными чувствами жизнь. С женой познакомил меня мой хороший друг, тоже учитель физкультуры, Александр Анатольевич Карпов. Они одноклассники с женой. И мы на соревнованиях, на одних из соревнований зашли. Он говорит, пойдем сейчас зайдем к моей однокласснице, пообщаемся, а мало ли. И это мало ли продолжается с 94 года. Это мало ли.
Вот мы живем вместе со своей супругой Еленой. У нас 2 дочки. Одна учится, младшая Полинка у нас в Санкт-Петербургском экономическом университете. Старшая, я не побоюсь этого слова, она успешный фитнес-тренер. Вроде бы говорят: о, по твоим стопам. Но нет, вот я честно говорю, учась в школе, ничего не говорило о том, что она пойдет по этой тропе, ну, вроде близкой к моей. Но учась в университете и получив специальность, она окончила университет, связанный с таможенным делом, но учась в университете в Омске, она заболела вот фитнесом. Ну, заболела, я по-другому это не могу сказать. Ее это затянуло, она ходила сама, и все. И вот она там осталась. Она прошла достаточно много этапов обучения, совершенствуя себя, улучшая себя. И вот сейчас они со своим мужем переехали в Москву. Она окончила там колледж специализированный, и она сейчас там довольно успешна. И я рад за них. Я надеюсь, что и младшая тоже будет успешной в выбранной своей профессии. Она тоже шла с самого детства к ней. Она тоже выбрала свою профессию. Выбрала у нее международные отношения. Она выбрала регион, когда поступаешь, там выбираешь заранее регион. Вот она больная Латинской Америкой прямо. И вот у нее сейчас она 2 языка, а основной английский, с которым она поступала, и вот второй сейчас она изучает и делает очень большой упор на испанский. Вот это второй ее язык, сейчас у нее там практика будет. Ездили они, вот меня это очень удивило, что в наше время, которое сейчас у нас неспокойное, не со всеми странами у нас довольно-таки дружественные отношения, но несмотря на это, связь с университетов осталась, это здорово. Это хорошо, что это осталось, и это работает. И вот они в феврале месяце ездили на языковую практику в Саламанку, в Испании, и 2 недели они находились там на практике. Ну, классно. Это еще ее вдохновило к дальнейшему совершенствованию своей этой профессии. Жена Елена, у нее единственная запись в трудовой книжке. Она, родив старшую дочь Юлю, устроилась на нашу Томодскую нефтебазу. Сейчас это Саханефтегазбыт организация. И вот там она всю свою жизнь работает старшим оператором на автозаправочной станции. Работает очень успешно. И она все 30 лет работает в этой организации. Супруги Елена и Олег верны не только каждой своей профессии, но и друг другу. Жизнь подсказывает, что только на преданности можно строить самые прочные, мощные и эффективные союзы. И не только между мужем и женой, но и между матерью и ребенком. Ведь непоколебимая приверженность, основанная на любви, проявляется всегда, даже в самых тяжелых обстоятельствах, как это было у Марии Ивановны, мамы нашей героини. Ее не сломили ни жизнь в немецком плену, ни тяжелое послевоенное время на Украине. Она просто была мамой. Она приучала нас и к труду. Все равно мало мы с ней общались, потому что больше она работала. Мама была настолько убита работой, что мы ее не видели, как она шла утром на работу, видели, как она приходила уставшая, с мешком травы на плечах. Вот это поздно вечером. И падала, и утром опять она вставала чуть свет. Это был труженик, которую жаль просто, что она жизни не видела. Не видела. Папа рано умер, тоже 58 лет умер. Вот. Мама через 10 лет после него умерла. Мама была немногословна. И мы очень редко с ней проводили время. Очень редко. Уже вот когда выросли, приезжали, то, конечно, они просыпались, и мы не спали
до самого утра разговаривали. Мама, одно слово «мама» – это все. Это все. В разные времена при воспитании детей ставились определенные приоритеты. Зачастую они были разные, но основная задача всегда была одна – вырастить человека. Человека с большой буквы, любящего родину и уважающего всех, кто рядом. Все мамы, о которых сегодня мы говорили в фильме, с этой задачей справились на отлично, ведь у каждой из них за спиной были крылья ангелов-хранителей. Ну а если вы не верите в ангелов, просто посмотрите в глаза своей мамы.